Всем привет! Меня зовут Наталья, и вы на моем канале «Дела житейские». Хочу рассказать вам о своем опыте лечения острым респираторным заболеванием этой весной. Вся семья переболела. Внучка сходила 3 дня в садик и принесла готовый вирус из садика. Как говорят детские вот эти вирусы из садиков, они самые противные, самые привязчивые, устойчивые возбудители. И, в общем, вся семья по очереди заболела. Ребята все работают у меня, им некогда. Жизнь такая, что только поворачивайся, успевай. Я их хорошо понимаю. Сын позвонил, говорит: мама, пожалуйста, позанимайся внучкой. Заболела, посиди, полечи, мы тебе привезем все лекарства. Действительно, в общем, лечение внучки затянулось на неделю. Привезли мне целый пакет фармакологических средств. Я даже их перечислять не буду, надо было сфотографировать. Просто кучу денег они выложили за все эти сиропы. У меня ушло 2 часа на прочтение всех этих инструкций, этих новомодных лекарств, которые выписывали ребенку. Я, прочитала все и поняла, что сироп, вот, Стодаль называется. Боже мой, там язык сломаешь, 100 компонентов каких-то лекарственных. И, конечно, есть побочные эффекты. Я попробовала от кашля давать ребенку этот Стодаль. У нее на 2-й день просто полностью расстроился стул. Кишечник сработал. Конечно, я отказалась от всего этого. Я приготовила ей сок редьки, черной редьки с медом. Она с удовольствием этот сок у меня принимала. Кроме того, я ей подавала Чивенпраш, то есть это товар от Ей 200 лет этой фирме индийской, фирма Dabur, юридическая фирма. Я вам уже в юридических роликах о нем немножко давала информацию. То есть он сварен на омле, и там входит очень много, 50 компонентов. То есть рецепту 5000 лет. Он у нас в стране сертифицирован еще во времена СССР. Были проведены, так скажем, профилактические мероприятия в садиках города Москвы конкретно. И были сделаны заключения, что детская заболеваемость в садиках, где принимали помаленечку этот Чивенпраш дети, уменьшилась почти на 90%. То есть это иммуномодуляторный растительного происхождения препарат, рецепт древний и очень эффективный. Я, знаете, с 90-х годов всегда держу, у меня и у сына, и у меня всегда в запасе вот такая баночка. Ребенок с удовольствием кушает, потому что он такой сладенький, приятный. Пойдем чуть-чуть, и я ее, можно сказать, на этом Чивенпраше вытянула. Я делала ей йодную сеточку на горло и на спинку. На позвоночник не надо, и вот тут на щитовидку, а вот на вилочку, на тимус, в область шеи я ей делала, она тоже с удовольствием это делала. И еще я ребенка научила греть ножки в горчичке. В воде, в тепленькой, в горчичке. Она сначала сопротивлялась, но потом поняла, что все отлично, ничего страшного, и уже сама с удовольствием сидела и грела ножки в горчичной воде. Что я еще делала ей? Конечно, я пыталась на горло ей одеть шарфик, но она снимает, ребенок маленький не хочет это делать. И у меня, тряпочка подготовлена с повязочкой. Я разогреваю на сковородке соль, нагреваю, делаю такой кулечек, даю ей, говорю: пожалуйста, ложись. Она берет в руку, на нос клади. Я говорю: клади на нос и держи. Сама сказку ей читаю, сижу. Ребенок лежит и греет сопельки. Все. Мы быстро я уже, наверное, 3-й раз таким образом быстро купирую ребенку насморк, чтобы вот это все, гайморит не развивался. И соль, прогревание солью частое, оно быстро присушивает сопли. То есть сопли течение, слизи течения из носоглотки прекращается. Но после того, как мы немножко пролечили нос, мы, эмболайзером я ей
сноха давала тоже препарат специальный для амбулазера. Посажу ее смотреть мультики, даю амбулазер, включаю, и она спокойно сидит. Вот девочке 2 года, она вот таким образом у меня лечение все делала. И таким образом один раз я ей все-таки помазала люголем горло. 1 раз она дала, то есть все пробует, она мне очень доверяет, поэтому я говорю, надо лечиться, я ее уговариваю. Я ее не заставляю, я ее уговариваю, объясняю, я говорю, смотри, сколько ты скоро домой поедешь, а хочешь домой поехать, давай будем лечиться. Ну, то есть девочка на уговоры поддается хорошо, все соображает. И таким образом я девочку вылечила. Ну, вот неделю, думаю, все, полечились активно, отправлю девочку к родителям. А нет, заболела сноха, дала температуру, кашель такой же острый, горло болит, и, в общем, совсем слегла. И еще девочка неделю жила у меня. Вот, в результате девочку вылечили, отправили в садик, сноха подлечилась тоже, девочку забрали у меня. Я заболела, сын заболел, я заболела. Ну, в общем, по кругу все пошло. И вот эта вот инфекция настолько была тяжелая, что я уже давно так вот, честно говоря, не болела. И у меня, главное, насморка практически нет. Нос дышит нормально, а именно вот горло. И я почувствовала, как быстро спускается вниз и в бронхи. Я, значит, тоже так же йодную сеточку активно делала. Я, конечно, наматываю шерстяной шарф на ночь и сплю. И когда особенно вот в области миндалей воспаляется горло, я затыкаю тампончиками ватными уши, одеваю вот этот теплый шарф на шею, пью там, значит, горячее молоко с чиванпрашем, прекрасно с медом, на ночь теплое молоко пропиваю. Вкусно, очень вкусно, кстати, получается, такое приятное питье. Если вот тут у меня в горле близко, где достает, я пользовалась гексералом. Ну, не часто, но пользовалась гексералом, побрызгивала. Значит, еще мне сын тут подкинул тоже из своей коллекции аптечной Ротокан. Экстракт для приема внутрь и местного применения, жидкий, взбалтывать. Значит, что в него входит? Ромашка, ноготки, тысячелетник. Ну, вот разводила немножко в стаканчик, пила. Когда горло тут было красное, вот это самое, я смазывала пару раз люголем. И ничего, ребята, не помогало. 2 недели я бухаю и бухаю, кашель такой. Ну вот до сих пор голос еще хриплый, но кашель прошел, знаете, когда? Ничего. Обычно мне вот один чиванпраш всегда помогал. То есть вот промываю с солью, содой, если насморк, активно, постоянно промываю с содой, с солью, раствором, значит, носоглотку, пью чиванпраш, ем чиванпраш рассасыванием, и все моментально проходит. Здесь 2 недели прямо вот вообще выбило меня из колеи совсем. Но у меня, кстати, и температура поднималась. Но я хочу сказать, что у меня насморка не было и обоняние я не теряла. То есть, а ребята болели, вся семья, и они проходили тесты на этот ковид. И у них все нормально. Я думаю, ну раз у меня это же инфекция, что я буду подвергать себя опасности общения. Я вообще поликлинику уже много лет стороной обхожу и стараюсь туда вообще не ходить. Вот. Но я не рекомендую, это моя практика. Я потому что очень сильно не доверяю вот этому амбулаторному лечению. Не доверяю. Вот по разным причинам. У меня есть на это причины веские и опыт жизненный, и поэтому я стараюсь не болеть, не доводить свой организм до болезни. Ну а если уже привелось заболеть, то как-то быстро это все купировать. Конечно, это режим дня, спокойствие. Я прекратила прогулки, и на холодном, тем более у нас минусовые температуры стояли в эти дни. Я уменьшила сразу дозировку питания, я стала больше пить жидкости, много брусничного свежего морса пила, значит, на ночь молоко с медом, с чиванпрашем. Вот. И
ребята, что меня вылечило? Я достала, у меня давно куплено вот кедровое масло с живицей 10%. Это такое маслице в баночке, причем, ну, оно не дешевое, 600, вот видите, 620 рублей, это года 2 назад я покупала, оно у меня все стояло. Я его достала и стала по ложечке принимать в горло рассасыванием. Оно, конечно, противненькое, такое горькое, ядреное, но тем не менее 2 дня приема, и у меня прошел кашель. У меня хрипота еще остается на связках, но уже не кашляю, не кашляю. То есть масло кедровое, вспомнила старое дедовское средство. Оно вообще-то в рецептуре так сказано, что очищает от вирусов, бактерий кровь и лимфу. Ну, то есть, а мне-то что и надо. То есть я начала его 2 дня пить 3 раза в день. И все, у меня, ребята, кашель прошел. А ведь кашель-то меня душил, просто душил невозможно. У меня резко пошло все на поправку. Вот продолжаю пить и вылечиваюсь. Про Чивенпраш я вам, конечно, попозже еще расскажу отдельно. Но это уникальнейшее средство. Я рекомендую его держать всегда в холодильнике наготове. Оно полкилограмма вес, хватает почти на полгода. Этой банки, если кушать понемножку, его едят вообще на растущую обычно луну. Он, значит, ну не буду сейчас рассказывать, я его в отдельном ролике вам расскажу. То есть это совершенно уникальнейшая рецептура. А на этом все. Желаю всем здоровья, хорошего настроения. Весна на пороге у нас. Нам надо быть здоровыми и бодрыми. Всего вам доброго!